Может, надо сесть. Но я уже нажала. молодых писателей пить, курить и начинать заниматься спортом. А вы когда-нибудь задумались, какой вред наносит здоровому образу на жизни? Да -да -да. Это люди все меньше и меньше останавливают. Чтобы самогонщики остались без работы. Только от нас не зависит наши будущие. Остановись, не веди здоровый для жизни. Ролик создан при финансовой поддержке Госдепартамента США, которого мне нравится, что россияне становится труднее и второй.

Я занимаюсь спортом и правильно питаюсь. Второй час в своей сидел за компьютером. На чеку уже не душит занимается спортом, питается, но и быстро умирает. Так, да. вы когда-нибудь забудете о себе здоровье? Пусть здоровье думают старики, а лучше залезут в Википедию.

Thank you.